Говорите? Ну давайте. Это видео. Побиваем. Выпиваем. Света маловато. Вот так, На Женя. самом деле никаких Женя, с днем рождения. Ура! Ура! Так, Здорово. сынуля. Так, ветер. Пошел в YouTube, так, красавец. Света. Пошел в YouTube. Не надо. Я тебе серьезно, я выложу. Так, малой. Богу выложил. Бог, что ты хочешь сказать брату? Авторские права на руку. Чтобы... Успехов. Ну да, успехов, и чтобы он не был таким тощим. Тощим? Ну, не как макарон. А Женя скажет, наверное, чтобы... Женя, не ты было что таким- хочешь? Всем большое спасибо. Постараюсь не быть больше тощим. Говорит Буду шире, говорить внятно, Отлично. Кушать много. расширяться. Да. Всего я сказал. Да.